верстов 600 поди отмерил. Барину сызнало, что в петлю. А ты опять беги. Ну зачем бежать? Бежать не надо, бля. По-твоему, терпи. Ломай хребет на барщине 5 дён. А то и повседневно. У барина-то 2 руки. А 100 на пашне наших. Да ежели в каждую по дубине. А ты бежать. Только надо бы знать, за кем идти. За тобой, что ли? За мной. За царем Петром III. За мертвяком на погост. Петр III жив. Он хочет земли крестьянам передать. А ты бежать. Кто здесь беглый холоп и помещика Сокольского? Выходи. Стали у нас судьи неправедные, нет у нас пути спасения, кого призову к рыданию. Нагулялись, соколики, счастье ваше. Я бы вас, стервецов, да вот нашелся добрый барин. По дешевке и беглых берет на пустопорожные степи под Оренбург. Скоро и бегать некуда вам будет. Советую вам поторопиться. Пока что, говорят, у башкир можно задарма купить целый край. Не комплимент. Да там эти дикари, казаки, тоже бунтуют ежегодно. Пустое. Бунтуют одиночки. А весь народ — это смиренная скотинка. Да вот вам пример. Эй, ты! Много был бит? Бесчетно, ваша милость. А зло таишь за батаги. Как можно? Кто нас дерет, тот ведает за что. А коли без провинности? Как люди мы господские, то и спина хоть наша, а все же ваша. А коли бьют, кому больно? А? Кому прикажете, тому и будет больно. Вот видите? На! Получай за умный ответ. Воздай вам Бог за вашу щедрость. А это Пугачев. Услужил. Отныне разрешаю тебе ходить по базару за подаянием. Воздай вам Бог за вашу щедрость. А сами воздадим старицей. Что-что? Воздай вам Бог, молитву за вас творю. Вот это хорош. Это очень хорош. Только уж дик и страховиден. Зато кузнец отменный. Ну, я его нацепь к наковальне прихую. Что это? Ну, надо ведь это на погост тащить. Придется подкормить. На сей предмет я скидку делаю рублей 12. Ну, ведь это на дороге околеет, не дойдет. Ну, который еще? А где Игнат? А Эван спит, не он ли? Эй, ты! Вот грех какой. Ваш. Был мой. Теперь, видать, уж Божий. Посвящу. Возьми меня, барин. Хорош. Очень хорош. Филимошка. Беру. Миль, пардон, Сильвеси непродажный. Что так? Особые счета имею с ним. Я для тебя прутиков 5 сот. С рассолом приготовил, Филимоша. Насмерть, значит.
Бог милостив. Помилуй, барин. И не проси. Барин. Ты что? Ах ты смерть! Ваша светлость! Время терпит. Запороть успею. А он не успеет! Уходи! Беги! Пора начинать. Подайте, православный, острожничку голодному. Лучше минуту и немедленно поднимай пустополох. Страшное дело затеяли. Хуже не станет. Не сплошай только. Подайте, православный. Обладили, как повелел. Тройка на задах, будь начеку. Воздай вам Бог за вашу щедрость. Во всеобщему вниманию! Слушайте! Невиновная я! Я невиновная! Может, на войне убили? Сына во строге сгноили, Николая двора у меня нет. Ну, помалкивай. Сенатскому указу о неболтанье. Яко жив в позе почивший император Петр III. Подайте, православные, острожничку голодному. Стоять, благочиние! Жим, возе, жим, возе император Петр III. А я что сказывала? Я и сказала, что он жив. Жив? Тут сказано, жив, возе, почивший. Значит, приставился. Стоять! Тихо! Учиняется позорное шельмование станичной вдовой Сонки Прасковьи Акутиной. Ради срама онной Прасковьи надлежит вырезать подол и сквозметно прогнать из города вон. Приступить к шельмованию! Я не виновная! Невиновная я! Молчать, полуротая, барабаны! Да я твои барабаны перекрою! Православные, невиновная я! Сказал, что нынче всяк говорит! Идет наш батюшка, идет мужицкий царь! Правду сказала, жив Петр Федорович! Держи, держи! Лови, лови, Смутьяна! Не зевай! Казаки, держаться крепко. На чем порешили, на том стоять. Денис, кафтаны и регалии при тебе? В аккурате. Зови Емельян. Больно горять жеребец. Ты на него узду сразу накинь.
порешило казачество. Отпускаем казну, войско даем, припасы. Что пеших, что конных тебе дадим. Знамена преклоним. Станицы поднимем. Ну-ка ли войско, казна. Что ж, начнем дело. Заждалась голь горемычная. Весь народ подымется. Больно скор. Обожди. Сперва казачество выслушай. Наше снаряжение, наш закон. И вот он. Желательно казачеству в тебе Петра Федоровича поновить. Петром Третьим назовись. Не льщусь я на царское величество. Для какого беса мне мужиков дурить? Да мы без царского трона дворян перебьем, волю добудем. Голыми руками пору только раков ловить, а не волю добывать. Мы решили своего царя супротив царицы воздвигнуть. На яйке сядешь. Москве свою волю пропишем. Ни одна ваша обида. Кругом стонет земля. Придушили дворяне народ непомерно оброком, барщиной да рекрутчиной. В конец разорили крестьянство. Со скотом поравняли людей. Чуть что, поткнут да на каторгу. Полагал, вместе с вами за горе народное встанем. А выходит, у вас на уме другое. Свое, казацкое только. Не заплачем, другого найдем. Емельян, сомкнись с казачеством. Без их подмоги и нашего дела не поднять. Что сказано, то сказано. Решение не отменим. Еще порешили. Для казачьего царского корня царю Петру Федоровичу из яицких казачек взять супругу. С нею в законе венчайся. Ума лишились казаки. Женат я. На Софье есть дедушки. Царя Петра Федоровича не касаем. Оно точно. Самой судьбой тебе это имя подсказано. Царь наш батюшка, Петр Федорович. Немного, кажись, весу, а тяжко надеть. Проклятье навеки дому Емельки Пугачева, проклятье навеки супруги и чадом его. Читай жителям, за какие вины совершается сие проклятие над злодейским местожительством? Что, дорогая, дух наш от воспоминаний времен Годуновых и Отрепьевых и других обманщиков, посетивших Россию бедствиями народного междоусобия. Кровь россиян от россиян потоками проливаема. Опасайтесь, жители, ныне же придерзостно принявший имя императора Петра Третьего, Емельян Пугачев, примерский злодей, взял со своими ордами наши крепости, Нижнеозерскую, Расцепную, Татищеву крепость и Лецкий городок. Он обложил самый город Оренбург. Каково читаешь, как осмелился.
подлинным печатные запрягаются, верно? Не в печати суть, голосом ты нахально подаешь. Ой, Софьюшка, что я еще вызнала-то? Уж не знаю, говорит ли. Да сказывай. На казачке Яицкой твой муж-то женился. На Устинье. Отсох язык, коли вру. При живой-то жене, да в обеде царица ее величает. А я кто? Безмужняя при муже. Да ты своего мужика-то разыщи, да вцепись ему в бороду. А царицу Устинью закоса до старского места и шиви. Сама опала сядь. Сиди, молчи, глаза им ворочай. Давай в вестях пойдем. У меня кум под Оренбургом живет. Пойдешь? Пойду. Двоеженец проклятый. Ну, дай срок. Себезванство его обличу. Посрамлю. Загублю. На весь базар крик. Это немазанный царь зимовейской станицы казак. Я супруга ему. Пугачев! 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 Император Петр III! Что, как? Бояться нечего, их не более десятка. Поручик, отогнать злодея! Я предлагаю открыть ворота и заманить самозванца в крепость. Генералы не справились, а мы его домашним способом под колокольный звон. Очистить площадь! Не признал. Добро пожаловать, ваше величество. Значит, признал. На собственный вашего величества портрет похоже. Очень похоже. Во дворце видывал. Стало быть, ко мне на службу пойдешь. Ну, довольно скоморошничать. Прикажите вязать. Мы, царь Петр III, повелеваем крепость сдать и признать власть нашу. Хватайте его! Не за мало этому. Кто из вас первый поднимет руку на царя? Всем ведомо, мы царь Петр III, точный государь для народа. Мы неослабно жалуем всех истязуемых вольностью и вспоможением. Мы не требуем тяжких рекрутских наборов, неподушных, не прочих каких тягостей, а земли безденежно жалуем. Мы всем возжелаем спокойной в свете жизни. Всем, кроме дворян. Мужики, хватайте злодея! Миронский, бей! Миронский!
Хватайте, бар! Не уйдешь, парень! Может, припомнишь, барин, чьей спине больно было? А? Голодник! Тащи! На городбище! На самом деле император. Для господ царь, а для нас царь. Обожди, Гость. По иноземному кумекаешь? По-французски могу. И по-немецки тоже. А ну-ка, переверни по-русски. Донесение. Полковник Чернышов о пути следования войск против бунт, против вашего величества. Признал. Ну, коли правда, помилую. Коли соврал, шкуру сдеру. Держи пока живым. Отослать письмо полковнику Чернышову. А на пути сделаем засаду. В лоб ударим. Огонь! Вперед! Учинился нам подарочек. Весь отряд Чернышова полонили. Сгодишься напред. Полно тебе кровь-то людскую сосать. Будешь толмачом при военной коллегии. О! При суде нашем. Тардам-то швайная банда. А? В переводе на русский за особую милость сие почитаю. Мастер, разбежать! Служи верно! Делай, что надобно. Однако ж доглядывай.
Вот лежишь тут. А вчера болен был загноить, лоб забрить, запороть насмерть, семью на собак выменять, девок наших позорить. И управу на тебя не сыскать. А ныне, слышь ты, ныне мы со своим царем на вас, на бояр поднялись. Я взяла-то. Храбрый Салават за добро, за табун жеребцов, эх и кони, за башкирский полк, богатыри! Башкирский народ друг тебя, большой друг. Передай ему всех противников нашей власти, разорителей и притеснителей башкирского народа, я приказал ловить и вешать, а земли, что отнят у вас заводчиками, верну. Охраню вашу волю навечно. Рахмат патша, будет надо. Еще дадим коней, еще помощь. Весь башкирский народ дадим. Рахмат Салават. Куда ты? Туда мы. Рахмат на добром слове. Яша сын патша! Откуда вы пушки? С Воскресенского завода. С Осяна Петровского. Надежа, принимай. Для тебя сработали почище, как для Москвы. Хороши. Вот спасибо. Ваше Величество. Ну. Прикажете открыть парад? Прошу. Ходи сюда. Парад смотреть будем. Чернышов отряд с нами взят в плен. В казаки поверст. Фигурят будут! Победы, государь! Собору сяди! С
Спасибо, Чика. А? Якши. Отдохнешь, да и на Поволжье. Поднимай народ. Спасибо, ребятушки. Вся земля будет наша. И порядок на ней мы поставим свой. Зови на пир. Всех вас, послов башкирских, калмыцких и татарских народов, и вас, атаманы яицких казаков, атаманы крестьянских, заводских полков, и вас, прелюбезные нам мастера заводские, просим милости покои царевы. Кто такие будете? За кого пришли? До него самого. Нам видно, как до солнца не достать. Ну-ка, вернись. Залатала. По указу, а не болтани. Учиняется позорное шельмование станичной вдовой жонки. Как имя-то? Прасковья Акудина. Ну и что, страх ты, Прасковья? Так и быть, покажу вам царя. Пусти, не покажи, жену ты его. Девка она, не жена. Жена. Ее величество Устинь Петровна. Устинь. Ее величество Устинья Петровна. Мысленный народ одуряют. Ох ты, лаятель! Не самочинно, по указу царицы. А нафиму ей да покруче. Государыня, императрица. Богопротивной лиходейке. Богосупротивной лиходейке. И всем барам. А также всему зловредному дворянскому корпусу. И судейским стряпчем. Не мешай! И всем слухе царицыным стряпчим
приказным и подячим, и всем генералам и губернаторам. Будет? Давай. Анафима. Чумаков, тебе так не взмочь. Жалую тебя, отче дьячи, напрямик в архиерей. Перебегу с Оренбурга. Не пари зазря. Посол от Рейсдорфа, генерал. А кто ж ты на самом деле? Барские гнездовья разорял. Хлопуша прозвание. Клейменной рваной ноздри. Чай слыхал? С чем пожаловал? Твою милость убить подосла. Вы на что? Что ж ты мешкаешь? Мне надежа сподручнее с тобой идти. Вот тебе подарочек. Сбережет тебя от поклепа незрячими. Ну, подурой, генерал обезвещение про тебя сделал. Нос, говорит, как у меня рваный. И на лбу клеймо такое. Брехня! Лоб у него чистый, а нос на витках нетронутый. Софьюшка, родимая, здорово! Ребятушки, это Софья, жена Пугачева, моего друга ближнего. Ой, жизнь за меня положил, вдова, значит, его. Прошу любить и жаловать! Помни, Устинья накрепко, Софья завсегда у нас гости желанные. Ребятушки, ходят пересуды, будто незаподлинный я царь. Вот и генералы пишут. Дескать, малые, лоб-то у меня клейменный, и обличье без ноздрей. Смотрите, други мои, может, и в самом деле так? Ребятушки, а не люблено выпить за хлопушу? Видать, ладный будет атаман. А над кем атаманом будет? Уж не над казаками ли? Охрану и дозоры ему под начал даю. Надежнее не сыскать. Подбирает без алтынников, да разную голь забеглую. Казаков добропорядочных не ахти как жалует. Рука руку моет. Моя голова 1000, за твою 25 положено. Сколько раз-то накупить можно, а? 20 000. Дорожаю каждодневно. Не диво, генерал Карп воплями бежал, квартиры стерял. Отряд Черлышова начало взял, досель били и напред побьем. Наше дело такое, душман башка долой, наш жизнь хороша, наша сын падша. А надежа для нас все от бар отобрал, начисто. Я брок снял навечно, хошь работай на себя, хошь лежи. Мы сыты, мы вольны,
хош свищи, хош пляши, этого! Царица пристойно сиди, не ягози. Как посмела? Царица я. А ты кто такая? Живомужняя вдова станишная. А все ж зазорно с такой царицей рядом сидеть. Не смей обнижать. Слышь, стойнем стань. Да молчи перед царицей. А ты батюшку царя не позорь. Сорокой-то не больно крутись, тут тебе не блудилище. Вот бесих. Бабы. Поздно глум-глумить. Живи как хочешь, а я уж к дедушке. Ну, ты, Софьюшка, не бывать. Неотменно уйду, сиротствует дедушке. Злость понудила, хотела пагубы тебе, да передумала. О, горюшка ты моя. Прости, родимая, ради дела мирского не смею назвать тебя при людях моим другом первым, моей верной женой. Женой? Не по своей я воле, не по прихоти выжонец перед тобой. Яицкие казаки это дело подстроили, уши прокричали. Коли нашим царем объявился, нашу казачку царицы бери. И не весело мне. И не Емельян ты теперь, а Петр кто-то. Гостинец с детишком. Повыросли чай. Письменный вид. Ходи, где хочешь. И по что казака Москва? Не разумею. Его затея. Отчего ради донской казак утвердился над Ирецким? Шел бы к своим, а вы? Что надобно? Не до тебя, Иван. До самого Надежи. Куда? Опочивает он с царицей. Государственное дело. Рейтера словили, обшарили. Не по-нашему настрочено. Раскумекать надобно. Без тебя знаю, что надобно. А ну-ка, сделай переводку. Пустое. Сдоба моя, Свет и Милюшка. Все я очи прослезил по тебе, тоскуич, любовные бредни офицера кондютанши в Оренбурге. По-немецки писано. Слушай, Иван, лукавствует парень.
Чую, ох, чую. Беспременно надежи показать. У надежи верный толмач Швамич. А этого придержи. Швамич не знает немецкой грамоты. Да и не твоего ума дело. Не суй рыло куда ни след. Вот твое дело. Бери веник, да подмети. Судья Творога. Порешил. На Москву порешил. Барин, а барин, у нас тут мадама одна осталась. Господ-то порешили. Аба немка, аба француженка. Не по-нашему лопочет. Я к ней по-русски. И так, и эдак. Она только глазами зыркает. Аж на вспотел. Настрочит ты от меня плоскосердное изъяснение. По-немецки или по-французски, ты же не знаешь. А ты и так, и это. Вот это по-французски. Эх, любо-дорого. Фернанд Швайнбан. О! По-русски за особую милость я почитаю. Французски настрочено. А что Надежа нас созвал? Не в догад нам что-то. Сам оповестит. Военные коллеги сполна. До одного надежа. Дело важное, други мои. Сомнение одолело меня. Не зазря ли мы стоим под Оренбургом? На Москву давным-давно пора, ребятушки. Бездомовые мы, что ли? Неотменно порешил. Выдумал, не знамо что. Нет согласия казацкого за место Яика престол держать в Москве. Уж не тебя ли, Иван, казаки приметили на Яицкий престол? Не примирялись. Хаша бывает оно. Вчера царь, а ныне царь. Метишь в кого? Государственное дело! У немецкой буквы задок острый. У французской гораздо круглее. Ты что, на подгуле, аль глуподур? Не только не пьян, а и в своем разуме. Обожди серчать, Надежа. Через эти самые задки государственную измену вызнал. Повели судье сказать на людях, по какому это настрочено. Не видишь, ваше величество, одурел мужик. В дела коллегии нахрапом прет. А казево плевое. Любовные бредни офицера до гулящей девки. Есть о чем толковать. По-немецкому писано. Толмач перевел и порвал, добросил.
Ему барин Вавилона развел, а судья и уши на бекрень. А я не будь дурак, да и вызнал у самого же барина. Какие такие буквы у французов, какие такие у немцев. Вот, смотри. У немцев задок вострый. У французов как слив круглая. По-французски настрочено. Иванович, переведи. Фернам, ты швайн. Я тупая грязная свинья. Плюнь на нее. Ах, что тебе? Вот тебе лоскосердное изъяснение. Дай сюда. Чти вот это. Прав, Филимон. По-французски написано. И далеко не бредни. Приказали оренбургскому губернатору о совместных действиях гарнизона и войск, двинутых на подмогу. Судя по числу, баталия начнется послезавтра. Повесить Володского. Проморгали, Надежда. Ему судья письменный вид дал. Уползла гадюка. Сказывал тебе, придержи, а ты на меня ощерился. Серчай, Надежа, ненароком и вам. Недосмотр на ком не бывает. Головой мы за него. Он не прикрытчий. Ваше Величество, я жизнью готов заплатить. Мне твоя жизнь, Иван, не нужна. За дело клади голову. Всю зиму здесь попусту стоим. Дали время врагу ополчиться. Своя земля, своя казацкая держава. Насиделись. Ему-то что? Ему бы барствовать над мужиками. А нам что он, что барин? Гляди, еще литей, нежели Сокольской будет. Не бреши, Сосрян! Не время для раздоров. Принимайте атаманы приказ. Ты, Падуров, стой в тылах. Ты, Дорка, оберешь снизу, а ты, Чумаков, ударишь напрямки. Иван, скачи с Салаватом. Остальные все за мной. Грудью, други! Пугачева? Пугачева. Жена Емельяна. Жена. В Казань пойдешь. По что? По базарам ходить будешь, по площадям. Всем сказывать станешь, что ты жена Пугачева венчанная. Детки мои беремышные. Детей с тобой берем. Покажешь народу детушек, пугачевское отродье. Видите? Денечка красного не дал нам Господь. Thank you.
Как буду помирать, возьму с собой добрый кусок сала, мешок пшена сорочинского. Старые люди говорят, что у черта в пекле завсегда каленая печь, и костра не надо. Дело военное. Часом нас побили, часом мы побьем. Придется ловать с башкирами. На заводы двинем, пушки соберем. Чик подоспеет с народом, а там и на Москву. Сяду на престол, всех генералов перевешаю. Нет, не всех. Которые меня побили. Шкуру сдерем. В чинах повышу. Как веруешь, Филимон? Царь я рожденный или казак простой? А хож бы и не царь. Так такую заваруху поднял на все царство, что сдается мне, дюже крепко себя воцарил. Министром тебя поставлю над всем крестьянством. Ох, и жизнь пойдет, ядрить твою. Не томи себя, Надежда. Ложись. Салават придет, разбужу. Буду спать, не даю. Солнышко горемычное. Салават? Бежать надо, Надежа! Куда бежать? Киргизам! Степь, перчи! Очумел! Салаватова башкиры, Саводушку! Салават? Союзник! На заводы! Со мной, а не в Персию! Врешь. К самому черту навстречу ты шел. Союзником зовешься. А что твои башкиры заводы хотят жечь? Кто пушки лить будет? А что русский башкир гнал? Землю отнимал? Зачем русский башкир резал? Гляди! Уха нет! Нос нет! Язык нет! Когда
Это. Ну, тогда это. Ну, значит, Филимон. Вот, Едрик. Нет, батька. Который тут из пушки палил, башкир угомонил. Не обессудьте, ваша милость, я буду. Получше в конторе руки. Где ты там? Как имя? Петр Федорович. Император Всероссийской. Вот тебе салават. Тоже русский. Минзюляр. Понял, батька? Такой резал. Ну, вот и якши. Повесить. Мне буёхше. Ну, то-то. Ну, как, ребятушки? Пойдете ли за мной, супротив дворян, заводчиков? Иди, Надёжа! Давай, как один пойдем. Победим твое войско! Уши дадим больше, чем для Москвы. Всю Москву ядрами не засыпем. Ты! А Казань, ребятушки! Прицел Москва! Становись! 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 Ильна! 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 Старопом! Молодцы! Солдат, сегодня крепость и вскоро нашли манифест, который написан от лица император Петр III. Не верьте, солдат, этот злодей не император. Хабарист, распойник, Эмильян Пугашов. Тут стоит его жена. Разве это императрис? А дети? Разве это царские дети? Погодишь ты у меня. Скажи сама, голубчик, солдат, кто ты? Не бойся, скажи. Удавлю. Смелей, смелей. Ну? Солдатушки, мой муж Емельян Пугачев. Истинно зимовейской станицы казак. Я супруга ему. Только нет его на свете давно, солдатушки. Жизнь свою положил он за Петра Федоровича. Он идет сюда. За подлинный справедливый царь. За народ идет. И за вас, солдатушки. Братушки, опамятуйтесь. Против кого скопляетесь? Ай, дураломы! Ведь супротив точного государя Петра Третьего! Чай слыхивали! Жалеючи вас, говорю, вот тебе крест, не щадя живота! Ведет надежа войско, видимо-невидимо! А много ли вас? Тьфу! Переплюнуть! Дарма изгибнете! На волю-то слыхали, али нет? Кто не станет противиться, тот по домам, да к бабам, подба. А не слухам, башка долой, пеняйте на себя посля. Вот ядрить. Хватайте их благородий, а сами за ворота с хлебом, солью, под колокольный звон.
Ну, Пугачиха, конец твоей жизни. На заре повесим. Как, атаман, начнем? Время. По местам! Поручик, почему не стреляете? Стреляйте, стервецы! Кого? Царя? Емельку Пугачева! А для нас он царь собожженный. Моя воля. Ребятушки! Царь Иван Грозный 7 лет под Казани выстоял, а мы в раз гарью покрыли. Будь ты проклят, царь дикой черни! Смерть! Погоди, этого я сам. Thank you.
Матушка. Емельянушка! Полно, родимый. Лихо прошло. Казань нами взята. Ух ты, повыросли дочки. А ты, Трофим, поди, вовсе батьку забыл, а? Чай матка чистила меня. Нет, батя. Все про тебя ведаю. Не пошла ты меня по площадям поносить. Спасибо, Софьюшка. Ох, и велик город. Давай батьку. Батьку давай. Без него разберу. Я судья. Сказывай, в чем суть дела? Ты судья. Куда дел? Заводчик резал. Вот что казак режет. Халат отнимал, ногами топтал. Судить казака! Плети давать! Да ты сдурел. Казаку да за нехристя плетим. Эх ты, свиное ухо! Иракми. Сын кошмар. Башкирский народ не друг тебя, не брат. Драгосул, мой сын! Пошланыш на батрик! Много их там. 20 000 разного сброда, господин полковник. А пушек около 40, господин полковник. Послать лазутчиков, закрепать пушки. Слушаю, господин полковник.
попался. Как вокруг? Народ идет? Идет. Салават в степи ушел. Вот хитрить-то. Башкиры, говорю, ушли. Как ушли? По что? Заводчиков резать ушли. На пастбище от вас спасать. Салават от дела не уйдет. Кого на заставу поставили? Мужиков. Они по деревням. Ведра, говорят, а вражки, говорит, не скошены. Землю до барской добро делить. Ох, гляди. Коня! По что уйти вздумали? Ну, по что? А вражки не скошены. Куда бы хорошо хлеба молотить, да? Своих-то господ мы пришили, батюшка. На лад дело пошло. Пора нам барской земелькой попользоваться. Хлебушка желательно смолотить. Чай заработали. Казань взяли, не только что. На боку два будет. Туда нам идти не по что. Там чужой уезд. Вот и порешили скопом. Пущай там сами за себя постараются. Эх, пустоумые. Коли кругом пожар, так и свинья в своем хлеве недолго прохрюкает. Ежели каждый сам за себя, так всем вам, старый аркан, по конец век. Да мы что? Ну, покуда потерпим. А коли надо, пойдем. А теперь куда, Ваше Величество? На Дон пойду. Там меня казаки знают. С радостью примут. Oh!
Чиков. На коне. Творогов видал? Весь народ за мной идет. Народ, мужичье. Емельку и конец этим глупым казацким историям. Не так важно поймать и повесить Пугачева, как укротить дух возмущения в народе. Я хочу предложить императрице прекратить постройку дворцов и починку дорог, дабы рабочий люд скопом не жил. А худой плотины реки не унять. А если из реки сейчас уже целый океан? Ее величество. Отметное письмо. Моей супруге Екатерине Второй. И жена трона Эмильки Пугачёв. Будешь заточена в монастырь, где тебе грехи замаливать. Недостойно внимания вашего величества. Вашего внимания, граф. И куда пробрались? Во дворец? Я разыщу лазутчика. Какие меры пресечения подлому вору и злодейской черни предложите? Я предлагаю немедленно заключить мир с турками и двинуть полки Гренадерской, Владимирской, Томской, Вятской, Великолунской, Новгородской, Воронежской, Ладожской, Александровской, Московской. Чудится мне, Филимон, будто лезу я на высокую гору. С той горы вся земля на виду. Наша земля вольная, кровью добытая. Хлеба налитые в полях стоят, девки песни поют, спокой, тишина. Глянешь под ноги, песок сыпучий. Не успеешь передохнуть, отведать новой жизни.
Глядь, горы-то и нет, вся рассыпалась. Заново лезем на другую песчаную гору. Опять в разброс, пуще прежнего сгоры в ямину. Вот и теперь на дне ямы сидим, а вокруг генералы, что волки зубами лязгают. А вижу, ясно вижу, не у них, у нас правда. Весь народ за мной идет, против одного солдата тысяча. Одна беда, безоружные, безлошадные, непривычные к военному делу. Казаки знать желают твои намерения, Надёр. Зимовать в Гурьеве, а по весне снова на заводы. Оружие вдосталь накуем на весь народ. А ты как, атаман, советуешь? Жизнь спасать надобно. На коленке, что ли, перед барами стать? А народ нацепь? Под батаги? На каторгу? Сколько крови пролито, какую силу взбудили. Да ежели искру кинут, так заново пожар на всю Россию. Эх, нет со мной друзей верных, молодцов, атаманов, чики, хлопуши, дерки, салавата, опоры нету крепкой. Из всей коллегии остался ты один, Иван. Не предашь? Выдумал. Чую сердцем, недоброе вымышляет ворон. Да гляди за ним. Зашатался дуб, валить надо. Не равен час, упадет, всех нас предай. Что? Что затеяли? За жизнь Пугачева вы мне головами заплатите. Видно, смысла у вас не достает. Валить. Живьем возьмем. Веры чай больше будет. Помилуют. А кроме жизни 25 тысяч дадут. Одни вы у меня остались, други атаманы. Наградить желаю вас. Ты, Творогов, зовись, генерал-поручик. Ты, Чумаков, отныне будешь генерал-фельдцехмейстер. Остальных
полковники жалую. А ты, Филимон, зовись просто верным другом моим. Сколько походов, боев вместе сделано. Не от вражьей руки, от своих. Предатели, знаю, что затеяли. Моею головой жизнь свою откупить хотите. Черви, своей головы мне не жаль. Дело не кончено. Чумаков, донеси властям, что взят нами живьем его величество, злодей Емелька Пугачев. Правительствующие, сенаты, президенты, коллеги слушали в начале выбранное из священного писания приличные к злодеяниям Емельки Пугачева законы. В первом послании первого верховного апостола Петра, глава первая. Бога бойтесь, царя чтите, рабы повинуйтесь во всяком страхе владыкам, не только благим и кротким, но и строптивым. В законах же гражданской, глава 17, артикул 137. За всякий бунт, возмущение и упрямство, без всякого милосердства, четвертовну быть, тело на колесо положено, а голову на кол. А все учиненные злодеяния бунтовщику и самозванцу Емельке Пугачеву силу прописанных божеских и гражданских законов учинить смертную казнь немецкого кадака Ивана Творогова от всякого наказания освободить, потому что вняв власу и угрызению совести предал себя и самого злодея законной власти. Скоморохи! Анжи! Замолчу, когда головы не будет! А вот народ не заставишь весь замолчать. Приумолкнуть немного, да сила соберет, да заново пожар на всю Россию. Барабаны! Будет лучшая перемена жизни. Не смиряйтесь, други мои! Добыл вам волю на год, добывайте сами ее! Навечно! Да будем надежа! Кончай! Смотри, сынок,
все запомнил.